Вопрос развития транспортной инфраструктуры в последние несколько лет коснулся каждого, неважно кто-то пешеход или автомобилист, ведь в пробке все равны. Это легко объяснить, ведь с каждым годом автомобилей в России становится больше. Только в этом году прирост составил около двух миллионов. 4 ноября, когда были открыты развязки метромоста моста и пущены метро в верхнюю часть города, у народа появилась уверенность, что в пробках встречаться будут реже. Все это положительно, потому что в нижней части метро давно уже существовало, и в нижней части как-то э, машины. Не создавали такой большой пробки. А вот в верхней части, особенно э, на съездах вот этих, э, очень тяжело было. И люди хоть там часа по два стояли, наверное, в пробках. Сейчас, мне кажется, будет легче гораздо. И студентам тоже, как бы, особенно в пятницу, вот в те дни, когда наиболее высока, как бы, процент пробок. Я думаю, будет легче добираться в верхнюю часть города. Вот, Но я думаю, там с пересадками идет. До Московского дозять, после Московского. Я думаю, это облегчит проблему. Все, что сейчас не делается, все хорошо, все делается правильно. Так что будем жить, будем надеяться на все лучше. И это только начало. Развитие транспортной инфраструктуры в регионе будет продолжено. Такую задачу поставил губернатор Валерий Шанцев. В департаменте градостроительного развития региона раскрыли секреты и рассказали о планах на ближайшее будущее. Что не проект, то амбициозная задача. Строительство дублеров проспекта Ленина и Гагарина, улица Родионова, двух мостов через Волгу, один в районе Подновия. Он соединит Нижний с Бором, другой рядом с существующим Волжским. Кроме того, уже в следующем году начнут проектировать транспортные развязки в районе Окского моста и улицы Советской. Ну и, пожалуй, самый волнующий вопрос. Метро тоже продолжат строить. Есть уже утвержденный проект на, на горную линию метрополитена. Это следующая станция, это в районе оперного, оперного театра. Она разместится от пересечения улицы Ашарской до самого оперного театра. Это будет подземная станция. Следующая станция, она тоже разработана, она будет на, э, в районе станции автостанции Синой. Следующая станция, скорее всего, это Стрелка. Напомним, там планируется строительство стадиона к чемпионату мира 2018 года. Ну а дальше, если финансов хватит, можно будет говорить о поездках на метро из Сормова-Щербинки и на Родионова. Антон Ганин, Алексей Калякин. Объективно. ННТВ.